Вот из этого гаража собираюсь сделать себе мастерскую, хобби, под хобби, так сказать, свои. Собственно, первым делом все отсюда вытащить необходимо. Работы много будет. Касательно полок и брусков, какие использовал. Брус 100 на 150 идет. Две точки крепления с этой стены, с противоположной стороны. И уголки. Продаются специальные уголки, то есть они как бы обжимают и крепить можно на стену. Но они из 2-миллиметровой стали, мне показались не очень надежные. Были изготовлены вот такие уголки, то есть взять уголок и просто был сварен. Просто был сварен. Ну а сверху настольные доски. Потом пройду. Здесь, собственно, не равнял я их особо уж. Потом пройду, просто натяну ниточку и обрежу все по одному уровню.